Я есть энергия безусловной любви и чистого сердца Бога. Матушка Земля, я люблю тебя безусловной любовью. Ангелы, я люблю вас безусловной любовью. Архангелы, я люблю вас безусловной любовью. Серафимы, я люблю вас безусловной любовью. Адам и Ева, я люблю вас безусловной любовью. Бог рая, я люблю тебя безусловной любовью. Духовные учителя, я люблю вас безусловной любовью. Наставники, я люблю вас безусловной любовью. Святые, я люблю вас безусловной любовью. Будда, я люблю тебя безусловной любовью. Авалакиташвара, Швара, я люблю тебя безусловной любовью. Исаибн Марьям Аль Масих, я люблю тебя безусловной любовью. Аллах, я люблю тебя безусловной любовью. Царь Соломон, я люблю тебя безусловной любовью. Яхве Аллахим, я люблю тебя. Безусловной любовью. Кришна, я люблю тебя, безусловной любовью. Вишну, я люблю тебя, безусловной любовью. Космические родители, я люблю вас, безусловной любовью. Космический Бог, я люблю тебя, безусловной любовью. Мои земные родители, я люблю вас, безусловной любовью бог рода. Я люблю тебя безусловной любовью. Святой Дух, я люблю тебя безусловной любовью. Богородица, я люблю тебя безусловной любовью. Иисус Христос, я люблю тебя безусловной любовью. Духовный Отец Иисуса Христа, Бог, я люблю тебя безусловной любовью. Единый Бог всех вер Религий, вероисповеданий всех земных и космических цивилизаций. Я люблю тебя, безусловной любовью, истинный Бог, Творец миров и мирозданий. Я люблю тебя, безусловной любовью. Я люблю тебя, безусловной любовью. Прости меня в прошлом, настоящем и будущем за то, когда я не являюсь безусловной любовью. Я прощаю Тебя во славу Творца, во имя высочайшего блага Тебя, я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления Твоего артроза. Я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления Твоего артроза. Я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, по благо исцеления твоего артроза. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артроз. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артроз. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артроз. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, Гармонии и природе Бога. Во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, твой артрос исцелен, безусловно любовью Творца, во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, Твой артрос исцелен, безусловно, любовью Творца, во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, Твой артрос исцелен безусловной любовью Творца. Твой артрос наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Твой отрос наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Твой артроз наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловной любовью Творца твой артроз исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Безусловной любовью Творца Твой артрос исцелен во славу Бога, По всем твоим родам и воплощениям, согласно Божественной любви, гармонии, и природе Творца, Безусловной любовью Творца, Твой артрос исцелен во славу Бога, По всем твоим родам и воплощениям, согласно Божественной любви, гармонии и природе Бога. Бог, здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Примите ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарности. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью, чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело безусловной любовью чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело безусловной любовью чистого сердца Бога. Я приглашаю тебя в божественное царство света безусловной любви Творца. Я приглашаю тебя в божественное царство света безусловной любви Творца я приглашаю тебя в божественное царство света, безусловной любви Творца. Я люблю тебя безусловной любовью. Прости меня в прошлом, настоящем и будущем за то, когда я не являюсь безусловной любовью. я прощаю тебя. Во славу Творца, во имя высочайшего блага Тебя, я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артроза. Я являю тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артроза. Я являю тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артроза. Во имя Бога, Здесь и сейчас безусловная любовь исцеляет твой артроз. Во имя Бога. Здесь и сейчас безусловная любовь исцеляет твой артроз. Во имя Бога. Здесь и сейчас безусловная любовь исцеляет твой артроз. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Во имя высочайшего блага Тебя, во славу Бога, твой артроз исцелен безусловно любовью Творца. Во имя высочайшего блага Тебя, во славу Бога, твой артрос исцелен безусловно любовью Творца. Во имя высочайшего блага Тебя, во славу Бога, твой артрос исцелен безусловно любовью Творца. Твой артроз наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную святимость. Твой отрос наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную святимость. Твой артрос наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловной любовью Творца твой артроз исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Безусловной любовью Творца твой артроз исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца, Безусловной любовью Творца, твой артроз исцелен во славу Бога, По всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь. Полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Примите ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь. Полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас, дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью, чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью, Чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело Безусловной любовью Чистого сердца Бога Я приглашаю тебя в Божественное Царство Света Безусловной любви Творца Я приглашаю тебя в Божественное Царство Света Безусловной любви Творца Я приглашаю тебя в Божественное Царство Света, безусловной любви Творца. Я люблю тебя безусловной любовью. Прости меня в прошлом, настоящем и будущем за то, когда я не являюсь безусловной любовью. Я прощаю тебя, во славу Творца, Во имя высочайшего блага Тебе Я являю тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артроза. Я являю тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артроза. Я являю тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артроза. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артроз. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артроз. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артроз. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, гармонии и природе Бога безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артроз согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, Твой артрос исцелен безусловной любовью Творца. Во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, твой артрос исцелен безусловной любовью Творца. Во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, твой артрос исцелен безусловной любовью Творца. Твой артрос наполняется безусловной любовью Бога твоя душа восстанавливает свою божественную светимость твой отрос наполняется безусловной любовью бога твоя душа устанавливает свою божественную святимость. твой отрос наполняется безусловной любовью бога твоя душа восстанавливает свою божественную светимость Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артроза исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловной любовью Творца, твой артроз исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Безусловной любовью Творца, твой артроз исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца безусловной любовью Творца, твой артроз исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Примите ее с любовью и благодарности. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном. И в физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью, чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью, чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью, чистого сердца Бога. Я приглашаю Тебя в Божественное Царство Света, Безусловной Любви Творца. Я приглашаю Тебя в Божественное Царство Света, Безусловной Любви Творца. Я приглашаю Тебя в Божественное Царство Света, Безусловной Любви Творца. Любимые, меня зовут Святослав Залевский. Я являюсь божественным наставником и учителем, проводником безусловной любви творца. владею техниками духовного исцеления слова и духовного выпрямления позвоночника. Если в вашей жизни возникла ситуация или состояние, которое нуждается в божественном внимании и наполнении безусловной любовью творца, вы можете обратиться ко мне и получить индивидуальную сессию духовного исцеления словом и божественной помощи. Для этого вы можете написать мне в мессенджеры по телефону плюс 7 9 Для меня великая честь провести сеанс божественного духовного исцеления во имя высочайшего блага вас, во славу Творца.